сегодня моя хозяйка покажет вам, как научить собаку команде «дай лапу». Ну что ж, давайте сразу же приступим к теме нашего видео. Первый шаг очень простой. Просто берем в руку лапу собаки и поощряем. Не забудьте также дать голосовую команду «дай лапу». Такое занятие вам придется повторять очень много раз, пока собака не поймет, что надо давать вам лапу. Как только в движениях собаки появится малейший намек на то, что она вам дает лапу, то обязательно поощрите. Теперь усложняем задачу. Теперь нам достаточно просто дать голосовую команду, но не брать в руки лапу собаки, а ждать, пока она делает это сама. Поначалу движения собаки будут очень неуклюжими, но со временем, если вы будете работать над этой командой, это исправится. Не забывайте поощрять собаку голосовой похвалой. То есть «умничка», «молодец», «да-да-да, умница», «молодчина какой», «красавец». Надеемся, что данное видео было для вас полезным. Обязательно поставь пальчик вверх, а если еще не подписан, то подпишись и нажми на колокольчик. Не смей, Порше. Папа.